15 октября. В эфире громадской телебачення Донеччины. Новости Донбасса. Боевики снова штурмовали Донецкий аэропорт под прикрытием минометов и артиллерии. Атака отбита. Об этом сообщает спикер пресс-центра АТО Владислав Селезнев в ежедневном своем дайджесте. Далее прямая речь. Режиму тиші з боку неконтрольованих терористичних збройних формувань сили АТО продовжують виконувати завдання спрямоване на стабілізацію ситуації на сході України. За допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів ми забезпечуємо охорону та оборону визначених рубежів, ділянок та важливих об'єктів. За минулу добу бойовики неодноразово обстріляли позиції сили АТО та населені пункти, що знаходяться під нашим контролем. Вночі складна ситуація була в районі Дебальцева. Там бойовики тричі обстріляли наші позиції, в тому числі застосували реактивну систему залпового вогню БМ-21 ГРАД та двічі атакували блокпости з сил АТО. Штурму бойовиків відбита, позиції знаходяться під нашим контролем. В Донецькому аеропорту, який захищають українські військовослужбовці, бойовики під прикриттям артилерійського та мінометного обстрілів намагалися штурмувати наші позиції. Ефективними діями атаки бойовиків відбита. мы продолжим отрывать оборону стратегического объекта. Руководитель группы информационное сопротивление Дмитрий Тымчук сообщил о нарушениях режима тишины российско-террористическими войсками более 40 раз. Наиболее активные действия боевиков отмечены на Дебальцевском, Донецком и Мариупольском направлениях. Также от Дмитрия Тымчука стало известно о том, что на территории так называемой ЛНР появилось новое народное образование под названием. КНР. В Свердловске, Равенькахе и Антраците российские казачьи формирования создали Казацкую народную республику. Сообщество «Мирный Донбасс» сообщило об обстреле шахты «Комсомолец» Донбасса. Уже несколько дней подряд город Кировская бомбят. Целых домов все меньше и меньше. Шахту интенсивно восстанавливают последние полтора месяца. В начале октября уже были добыты первые 30 тонн угля, говорится в сообщении. По информации группы, сейчас же прицельный артиллерийский огонь по шахте уничтожает результат восстановительных работ. Заявление якобы адвоката Нелли Штепы, э экс-мэра Славянска Нелли Штепы, о ее избиении является провокацией и саботажем следствия, заявляет пресс-служба прокуратуры Харьковской области. Далее цитата. Указанная гражданка не является официальным защитником или адвокатом подозреваемой Штепы. К участию в производстве этот так называемый защитник не допущено. И какое... И какое дело эта женщина имеет к этому производству, до сих пор неизвестно. Это, скорее всего, саботаж. У нас есть возможность по телефону связаться с реальным адвокатом Нелли Штепы. Он объяснит, в чем же вообще сырбор, потому что адвокат Елена Статева в нашем эфире заявила о том, что Нелли Штепа была избита. Итак, связываемся с адвокатом Евгением. Сейчас попробуем. Он прокомментирует эту ситуацию. Сейчас несколько минут. Связь налаживаем. Вячеслав Дениченко. Он говорит, что он является адвокатом по уголовному делу Нелли Штепа. И сейчас он прокомментирует предыдущее заявление адвоката другого Нелли Штепа о том, что она была избита в Харькове в прокуратуре. Алло, я слушаю. Здравствуйте, Вячеслав. Добрый день. Вы являетесь адвокатом Нелли Штепы по уголовному делу, которое проходит сейчас в Харькове по уголовному производству. Скажите, это правда, что Нелю Штепу избили? Вы знаете, имеет место, такая, имеет место быть такая ситуация, поскольку вечером числа, когда я ее посетил, я обнаружил на ее теле, она мне показала известные повреждения, при этом сказала, что она их получила в помещении прокуратуры Харьковской области. Сейчас по этому поводу мы пытаемся провести проверку и направили соответствующие запросы в СИЗО, поскольку, как нам стало известно, выезжала она без телесных повреждений, а не, не приехала туда уже с наличием этих телесных повреждений. Скажите, а кто такая Елена Статьева, которая была у нас в эфире, которую потом прокуратура сказала, что вообще не знает, кто эта женщина? слышал, что это является, Елена Скотина является ее адвокатом. Ран, раньше являлась ее адвокатом, в настоящее время я не могу сказать, является ли она сейчас ее адвокатом или нет, поскольку, скажем так, мне неизвестно, заключен ли с Еленой какой-либо договор на представление интересов. Это лучше конечно, спросить, конечно, у, ее, у нее самой, Помимо этого, прокуратура заявила сегодня, что не было никакого заявления ни к ним, ни в милицию. Ну, со слов Игоря Штыпы, который я встречался с ней и вчера, и сегодня, она сказала, что такое заявление имеет место. Она написала заявление о применении к ней насилия. И это было заявление передано администрации СИЗО. Mm -hmm. и Спасибо. Администрация СИЗО также... Известные повреждения зафиксированы, насколько я знаю, есть фотографии и есть соответствующая справка. Также. Она также есть у меня на руках, но пока это копия справки, где указаны и отмечены, где имеются известные повреждения и на каких частях дела. Mm -hmm. Спасибо. Это был адвокат по уголовному делу Нелли Штепы, который прокомментировал... прокомментировал то, что заявила прокуратура сегодня относительно того, что адвокат, заявивший о том, что Нелли Штепа избита, на самом деле не адвокат Нелли Штепа. Далее следующая информация. В районе Бахмутки окружены более 100 украинских военных. Есть потери бронетехники, раненые, убитые и пленные. Ситуация критическая. Об этом сообщает глава Луганской ОГА Геннадий Москаль. Известно, что наши позиции окружили и обстреливают боевики так называемого 32-го казачьего отдельного округа войска Донского, которые окопались в лесном массиве и имеют на вооружении около 20 танков и два десятка единиц другой бронетехники. Представители АБСЕ попытались по телефону поговорить с представителями так называемой ЛНР, чтобы они прекратили огонь, но безрезультатно, потому что там сообщили о том, что войско Донское вообще им не подчиняется, это совсем другая организация. Далее ДНР официально признала, что не готова платить пенсии и зарплаты. Об этом сказал заместитель Совета Министр, так называемый ДНР, Александр Кариман. Они сказали, что готовы выплатить еще пенсии инвалид, э, трем категориям лиц. Это инвалидам Великой Отечественной войны, детям-инвалидам и потерявшим кормильца. Что делать с другими, пока еще неизвестно. Штаб обороны Мариуполя сообщает, что на данный момент ситуация в Мариуполе спокойная и контролируемая. Силы АТО находятся на своих позициях и готовы дать достойный отпор. У нас есть видео от штаба обороны. В районе прибыло многочисленное спецназрение военной разведки Российской Федерации. Военнослужащие указанного подразделения своими англичанами вооруженных сил Российской Федерации не скрывают. Сохраняется тенденция к активации воздушной разведки. За минувшие сутки в районе Мариуполя зафиксированы работу 60 Сегодня ночью на Приморском бульваре, в районе места дислокации Добровольского батальона Святая Мария, были совершены выстрелы из автоматического оружия. все приняли эти звуки за попытку штурма расположения. Однако, как заверили в батальоне, никакого штурма, а также обстрела их расположения не было. По предварительной информации, стрельба сотрудниками Львовского подразделения беркут, цель и другие подробности выясняются. Ну и информация еще из Мариуполя. Вчера, напомню, там в поселке Сартана под Мариуполем была расстреляна похоронная процессия. Семь человек в результате обстрела погибли. Но, как сообщил сегодня экс-губернатор Донецкой области Сергей Тарута, там на самом деле погибло на месте девять человек. Что же на самом деле сейчас происходит в самом Мариуполе? Каковы подробности этого инцидента узнаем у нашего корреспондента в Мариуполе Юлия Диденко. По скайпу она должна сейчас выйти с нами на связь. Есть ли Юлия Диденко? Юлия, здравствуй. Юлия, ты на связи? Да, да, я на связи, как слышите меня? Да, слышим очень хорошо. Юлия, прокомментируй, пожалуйста, вчерашнюю историю, произошедшую трагедию в Мариуполе, под Мариуполем в Сартане. Что же там на самом деле произошло и сколько на самом деле погибших и сколько раненых. Вчера... Валев похоронен. Совета Мариупольского по состоянию на 7 утра сегодня, 15 октября, в больницах города на лечении находится 18 пострадавших в результате обстрела, причем из 18 человек 5 находятся в тяжелом и крайне тяжелом состоянии. Количество погибших, как сообщает управление здравоохранения, не изменилось со вчерашнего дня, это 7 человек, как вчера собственно и сообщалось. Однако на... Официальной странице Сергея Таруты, бывшего губернатора Донецкой области, появилась информация о девяти погибших, однако эта информация никакими другими источниками пока не подтверждена. Официально 7 погибших и 18 человек в больнице. Как вообще Мариуполь, скажи, Юлия отреагировал на эту информацию, на эту новость? Плохо слышно вас. Как Мариуполь отреагировал на эту новость? Сегодня в Мариуполе объявлен траур по погибшим э, в поселке Сартана и э, в 17.00 на площади, где был снесен Ленин, точнее демонтирован, это площадь свободы, так сейчас ее называют, mm -hmm. будет проходить митинг реквием. И я надеюсь, у нас будет включение оттуда. В целом э, реакция населения, обычного мирного, простых людей... Э, ну, как бы паники никакой нет в городе. То есть, когда изначально было наступление еще в августе на Новоазовск российских войск, тогда чувствовалась паника, чувствовалось, что люди выезжают из города, стояли огромные очереди, очень много магазинов закрылось, в основном это ювелирные изделия и закрылись также некоторые атб, просторы. Сейчас, то есть, ничего такого нет. Даже генкольничество Греции возобновило свою работу в Мариуполе. Также имеется информация о том, что сегодня также продолжались обстрелы из Широкина. Это территория, контролируемая временно. ДНР и э, российскими э, войсками. Э, пока информации о погибших нет, э, обстрелы были где-то в 6.25. Э, и э, попадания были в поселок Толоковка, который расположен на северо-востоке от Мариуполя. Есть еще информация о том, Кроме что того, было очень много беспилотников. были о том, что сейчас идет тенденция к активизации воздушной разведки незаконными вооруженными формированиями, то есть она продолжает сохраняться. Об этом сегодня заявлял и Лысенко, и также штаб местной обороны города Мариуполя. Штаб местной обороны передал информацию о шести беспилотниках, которые летали целях разведки над Мариуполем, mm -hmm. а, а Совет национальной безопасности и обороны сегодня а, зафиксировал 10 таких м, пролетов над территорией Мариуполя. Вот Спасибо. Такая Это Юлия Диденко была на связи с нам скайпом, mm -hmm. она рассказывала о том, как Мариуполь отреагировал на новость о расстреле, э, похоронной процессии вчера в Сартане. Следующая информация у нас с города Славянска. В Славянске один из кандидатов в депутаты в Верховной Рады начал использовать в агитации тему сланцевого газа. Напомню, что митинги противников сланцевого газа в свое время плавно эволюционировали в пророссийские митинги. За ними последовала уже и оккупация. Об этом есть материал Сергея Горбатенко. Сейчас он появится в нашем эфире. А если будут на площади собирать митинги протеста, вы пойдете туда? Можно да? А если вы помните, вот весной все, собственно, начиналось с антисланцевых митингов, потом начали слать письма Путину, а потом пришли сюда российские боевики. Вы хотите, чтобы опять это повторилось? Нет. Но протестовать против газа все-таки будете? А почему вы считаете, что это вредно? А вы заходите в, интер... в... в интернет и вы там всю информацию. Что такое сланцевый газ? И как он вредный, почему его хотят убрать сами. А вы доверяете той информации, которая в интернете есть? Вы не сомневались в ее Нет. достоверности? Нет, я не сомневалась. Uh -huh. Нисколько. Если вы помните в Славянске, в принципе все движение начиналось именно с протестов против сланцевого газа, а потом уже начались письма Путину и пришли вооруженные люди. Как вы думаете, может кто-то хочет возобновить это все? Ну, трудно сказать. Мы вообще плохо разбираемся сейчас в ситуации, потому что мы же истины не знаем, не знаем, где правда. За красивыми словами не всегда поймешь, что на самом деле истина. Поэтому мы, как слепые котята, что там будет, как будет, мы от многого зависимы, а от нас в общем-то ничего не зависит. Но если будут собирать митинги опять на площади против сланцевого газа, вы, как вы к этому будете относиться? Вы же понимаете, я не буду к этому относиться никак не выйду на вид, потому что я не знаю, на, насколько сланцевый газ и его добыча будет влиять на нашу на нашу жизнь. Что вы об этом думаете? Делают. Правильно. А Конечно. почему вы так считаете? Ну это угроза в окружающей среде. А если будут митинги на, на опять на площади собирать против добычи сланцевого газа, вы пойдете туда? Пойдем, если будем свободны. Я пойду. А вы тоже пойдете? Конечно. А почему? А зачем природа и так уничтожена этими бомбами, газовыми, которыми стреляли в Также поступила информация с города Краматорска. Известно, что там школьники могут уйти на каникулы уже 20 октября. Об этом сообщают новости Краматорска со ссылкой на отдел образования. Все это якобы делается для того, чтобы сэкономить на отопление. А также в Краматорске, как и в других крупных городах Украины, вчера вечером прошли факельные шествия в поддержку героев Украины. Также это шествие прошло и в городе Мариуполе. Но видео у нас есть с Краматорска, и прямо сейчас попрошу нашего режиссера поставить его в эфир. Все новости Донбасса к этому часу. Увидимся с вами уже завтра в это же время.